Приветствую. Мы приехали в ЖК «Город» к нашему старому знакомому прорабу Николаю. Он пригласил нас на новый объект, в котором он пытается применить новые технологии отделки. Как это произошло и почему вдруг вообще возник такой вопрос, он расскажет нам там уже внутри. Пойдемте к нему. Добрый день. Приветствую, Николай. Здравствуйте, рад видеть. Проходите. Спасибо. Николай, прошу рассказать о том, где мы находимся и что планируется здесь делать. Мы находимся в ЖК «Город», на одном из своих объектов. Это двухкомнатная квартира, Дмитровское шоссе, 107, корпус 1. Вот, как видно, летний сад, ЖК «Летний сад», граничит ряд ЖК «Город». Вот, данный ремонт производим по дизайн-проекту, и основная задача у нас поставлена в детской комнате – это использовать чистые экологичные материалы. Так как в ЖК существует проблема, вот эти вот наружные стены, да, зачастую грибок выходит, поэтому мы обратились... Да, вот здесь этого не видно, но я так понимаю, что в другой комнате... Да, многие жильцы жалуются, да, вот, и поэтому... Это детская? Да, это детская, у ребенка аллергия, вот, попросили сделать чисто, из хорошего материала экологичного. Я обратился к вам. Ну, расскажите. Да, вы вообще правильно сделали, что обратились к нам, потому что мы занимаемся уже не первый год тем, что производим материалы, а не особенные материалы. То есть, с одной стороны, это просто штукатурка, которую можно выровнять стены. Любую поверхность, стены, потолок, там, наливной пол. А в то же время она еще обладает двумя особенными свойствами. Первое, она является антисептиком, то есть ни грибок, ни плесень не заводится, независимо от того, что точка рассыпа Попала внутрь комнаты, и у вас здесь влажность. То есть антисептические свойства да, есть. Внутри самой штукатурки это не то, что можно любой штукатуркой покрыть и потом, допустим, грунтовкой специальной пройти, а то в самом слое штукатурки ничего не будет. Грибку там не выжить, потому что там очень низкий pH, кислая среда, и в ней грибок не живет. Не выживает. Он вообще в принципе не может завестись. Вот грибок любит щелочную щелочную среду, то есть это вот гипс. Гипс дает щелочную среду, там pH в районе 8-10, а у нас pH в районе 5, а нейтральная 7, то есть у нас там кислота, в которой мы не живем. Это первое. То есть вашу задачу, которую заказчик поставил, мы решим. Но плюс к этому, это как бонус получается, что... Если покрыть вот этими материалами всю комнату, то электромагнитное излучение ни снаружи, ни изнутри проходить не будет. Потому что эта штукатурка почти половину этих излучений поглощает, а другую половину она отражает. Да. Вот. То есть это создаст очень комфортную обстановку в этом помещении, особенно если это для детей, потому что вот детский организм, да, он более восприимчив к этим излучениям. Плюс к тому, дети очень любят гаджеты, от них это все как раз исходит. Вот, кстати, да, он просил, да, чтобы поменьше всяких вредностей. Вот. Ну, это, вот такую мы задачу решим. А почему это происходит? Я скажу два слова просто про продукт. Откуда это появилось? Значит, Это обыкновенная штукатурка, только не на основе цемента, на основе магнезита. Что, кстати, плюс вам, тем, кто будет производить ремонт. То есть вы не надышитесь тут цементом, потому что его там просто нет. И для рабочих, и для производства, и потом для использования. Магнезит, чем лучше цемента? Он, во-первых, просто он прочнее. То есть вот при прочих равных условиях он прочнее. То есть вот проходя мимо, ребенок с какой-нибудь там игрушкой ткнет стену со штукатуркой, ничего не произойдет. Он выше, чем цементный, я уже не говорю выше, чем гипсовый. Первое это прочность. Вот. А второе, значит, там аммонезит, кроме аммонезита, там шунгит. Есть такой материал.
шундит, его добывают в Карелии. В Карелии. Да. Значит, это единственное месторождение в мире. Он представляет из себя смесь углерода и СО2. То есть все натуральное Да, это все прям с карьера дробится и фракционируется и на производство вот этой штукатурки. То есть все натурально получается? Абсолютно все натуральное. Но мало того, что в отличие от всех других штукатурок, которые мы затворяем просто водой чистой, значит, вот эти штукатурки, за счет того, что там магнезит является вяжущим, а магнезит это магний СО3, мы затворяем его магниевой солью. Соль называется бишофит. Это соль мертвого моря. Соль магний хлор-2. То есть вы вот эту соль, это специальный объем, 2,5 кило, на 4 литра воды разводите, получаете вот затворите. И вот этим объемом, это там будет 6 литров примерно, один мешок вы размешиваете. И начинаете указаны, да, пропорция указана сзади на мешке, но в смысле работы точно такая же, единственное, что не просто воду из-под крана, а вот в воду определенный объем воды нужно добавить определенный объем соли. Все, после этого вы начинаете работать с этой штукатуркой, как с любой другой. Маячки наносите и начинаете... Нанесение такой же технологии. Абсолютно то же самое. Схватывается она там от 30 до 50 минут. То есть удобно, можно спокойно размешать, спокойно ее разложить. Вот. Ну, собственно, и все. И вы в результате решаете сразу 3 задачи. Вы выравниваете стены, вы избавляетесь от грибка, и вы получаете как такую зону экологически чистую от всех техногенных излучений, которые там с улицы, от соседей, от их Wi-Fi, от их телефонов и от своих источников. В принципе, можно оптимизировать. Не обязательно этой штукатуркой обрабатывать всю квартиру, все потолки, все стены. То есть, если проблема с плесенью, взяли, сделали только внешние стены плюс углы, зашли чуть-чуть и все, вопрос с плесенью решили. Вот. Если кому-то надо что-то большее, то есть, допустим, вот экранирование от Если да, мы экранируем, мы должны стены сделать, пол и потолок. Да. То есть, чтобы ребенок был обезопасен от этих волн. Да. Сейчас я вам покажу, как работает вот эта штукатурка. Да, посмотрим на деле. Значит, смотрите, что мы сделали. Мы взяли толщину 2 сантиметра вот этой штукатурки. Отлили вот такой вот брусочек. То есть это у нас радионяня, да? Вот, да. Значит, так как мы находимся в новой квартире, тут источников пока нет электромагнитного излучения, поэтому мы сами принесли обыкновенную радионяню. Причем это блок, который для ребенка, который кладут обычно в коляску. Мы ее ставим. Включаем прибор для измерения. Тут написано единица измерения. Вот это мю ватт на сантиметр квадратный. Вот мы подносим к радионяне и видим здесь показания порядка от 30 до 50 микроватт на сантиметр квадратный. То есть это вот что излучает вот это. Теперь мы берем нашу штукатурку и кладем ее как вот экран между этой штукой. И мы видим, что уже упало до 2. До 2. 2. То есть мы уже, во-первых, в санитарной норме, то есть меньше, чем 10. Меньше, чем положено, да? Да, меньше, чем 10. Да, видно. И плюс к тому, что это в 25 раз меньше, чем было без нее. То есть это также работает и с сотовым телефоном? Конечно, но вот здесь даже 64. 65. Ну, это же волна прыгает, да. Ну, в районе 50. Так, вот, подождите. Да, уменьшилось. Двойка. Да. Руку лучше убрать, потому что мы тоже являемся источником электромагнитного. То есть руки нужно убирать во время замеров. Любой живой организм и вообще любое тело, оно получает электромагнитное излучение. Подскажите, если, допустим, Wi-Fi роутер в коридоре, да, на данную комнату отделали, ее стены, потолок, пол данным материалом, то, скорее всего, ребенок даже не сможет отыграть. То есть приема здесь не будет? Приема здесь не будет. То есть он будет в безопасном, комфортном месте? Да. Не нужно будет отнимать из рук что-то. Да. То есть, положили ребенка в кровать, вы точно знаете, что он под подушкой там не начинает во что-то играть. Вот, то есть, это такая история. Много зайцев, да.